Что скажете вы, Сань? Честно, я тоже считаю, что это платье слишком яркое, слишком кричащее. Эти вот перья, мне вообще непонятно, для чего они здесь. Мне не понравилось это платье. Спасибо большое. А сейчас мы слушаем Любовь Германову, актрису театра кино, нашего независимого. Ну, мне кажется, что это платье можно надеть, если вам так хочется, к подруге домой. И обязательно надеть верхнюю одежду, потому что это небезопасно появляться, по-моему, в таком платье. Еще хотела бы дать совет. У вас хорошая профессия, вы можете зарабатывать. И мне кажется, что нужно не ждать подарков от богатых женихов. А если вам так нравятся дорогие машины, просто взять, купить себе машину и делать свою судьбу самой. Спасибо большое. Вы слушаете сейчас Ларишу Родецкую. Я соглашусь с тем, что кто хочет многого достигнуть, должен ставить перед собой высокие требования. И мне кажется, суд сегодня слишком строг, как мои подзащитные. Но, как всегда, справедлив. Справедлив. В этом особенность модного. Я бы попросила сделать вас некоторые снисхождения. Но нельзя же все время человека